Привет, друзья, как дела? Вы любите Лолу и море? Я очень люблю. Потому я еду на море, и 24 часа я открою Лолу и всей коллекции. Интересно? Смотрите видео до конца и поехали! Первую Лолу открываем по дороге к морю. Сейчас вот такую. Серый гритер, она должна быть блестящая. Как вы думаете, где мы находимся? Конечно же, в пустыне. И это место называется оазис. Смотрите, что мне попалось. Бомбочка. И, то есть, звездочки и бомбочка. Второй слой. Или вот такая. Ну ладно, мы узнаем сейчас. Достаем пакетики. Стой, пакетик. Какая красивенькая. Вы уже догадываетесь, кто это? Я уже знаю. А вот и сама бутылочка. Какая классненькая. Теперь достаем и куколок. Сейчас посмотрим, кто это накладочек будет. Так, да, это вот эта вот куколка. Достаю сначала ее лицо. Так, у нее усы. Очки, точно, это сейчас очки. Такие вот крутые очечки. Сейчас и сама куколка. Вот она какая классненькая. Привет. Это мои наряды, одевайте меня быстрее. Ладечка. Теперь туфельки. Теперь бусики. Наконец-то я при порядке. Теперь вы можете отдохнуть, попить водички. Вау. Ой, как вкусно, как прохладно. Тут совсем было жарко. Спасибо тебе, Саша. Спасибо. Ну как, понравилась вам моя первая куколка? Напишите комментарии и поставь лайк. А теперь поехали дальше. Открываем очередные Лолы в гостинице. Итак, у нас сестрички. Начну я с этой маленькой сестрички. Медалька и кофе. Она меняет цвет. Сейчас откроем ее сюрприз. Посмотрим, какая у нас тут девочка. А, мне уже эта девочка, это повторка. Теперь сумочка. Сумочка в виде колечка. Вот так. Дальше у нас вот это брелочек. И последнее это какой-то усики ее. Ня-ня-ня. А теперь сердечко открываю, сердечку. Пускайте меня, спускайте. Ладно.
дискотека. У меня уже их миллион. И это, ребята, не оригинальная какая-то. Но все равно моя денег. Я хотела вот эту вот купальником, вот это вот, с крыльями, и еще вот такую вот гламурную. И спящую. Давай одеваться, поделочка. Ну что, сестричка, пойдем гулять? Да! Сейчас мы тебе возьму. У меня водичка есть, и тебе вкусно. Уля! А следующее я открою бассейн. Теперь открывать! Вот здесь у нас смотреть. Смотрите, у нас Новый год на шарике. Так что Новый год у нас летом. Посмотрим, как это. Я теперь плавать хочу. Пойдем поплаваем. Теперь смотреть дальше, где открывают следующие куколки. Я взяла этот билетик на кораблик. И там я открою следующий лот. Сейчас мы откроем сестричек и питомца. Поехали! Сейчас самое интересное. Купаль и пакетики. Начну с этого. Она машина, которая, у нее пропадают глаза. Ну что, продолжим открывать сестричку. Давай, там же нам питомца достать, и будет у нас целая семейка. Наверное, будет собачка. Песочек. Давай посмотрим, где тут животные вечеринки. Я думаю, что попадется вот это. И это, которое я угадала! Ура, я угадала! Ура! Осталось достать тапочки, бантик и юбочку. Такая получилась у нас собачка нарядная, осталось только тапочки. Классная прогулка на море. Очень понравилось. Веселая у нас собралась компания. И последний улов мы уже откроем на море. Не переключайся.
сегодня ты самая красивая куколка. А я поплыла к своим подружкам. Пока-пока. Хорошо тебе отдохнуть, смотри, не сгори на солнце. Зайка мне показалось, это королева. А потом с моря посмотрим, как она меняется цвет. Давайте посмотрим, как она меняет цвет. Осталось ее только одеть. Это мисс и красота мира. У кого есть такая куколка, напишите в комментариях. Вот и закончилось наше путешествие с лолами. Я смогла открыть много лолов за один день. И солнышко уже садится, я еду домой. Тебе понравился челлендж? 24 часа открываю лол. Ставь лайк, подписывайся на канал, нажимай на колокольчик.